еще бутылочку колы. А может несколько зеро. Сюда их, родимых. А теперь длинные макароны. Макароны простые и макароны непростые. Мама мия, итальян, сколько здесь. Вот мы взяли, значит, на почти на 600 гривен 3 килограмма мяска всякого. И это у нас запас на недельку. Такой. Должен получиться. Мы посмотрим, что с этого будет. Как Саша будет питаться им. Но она еще предлагала, конечно, сердечко взять. Сердечко. А что, тут мяса мало? Что кушать? Что несется? Ты сейчас телегу поломаешь. Нет. Придет охранник и даст пизды. Покажем, как работает эта классика. Система. Вот эта палка короткая. Я видела такие, но не набирала Со никогда. стороны покажи это все. Пока пол ведра не выльется, так нормально вода не течет. Набирается? Да-да. Туда, чтобы оно Я пытаюсь. наклонилось. Все. Ого. Ведро пальцами поднять. Говорю, ведро можно пальцами поднять. Оп. Добычица. Так, 9 утра, и мы уже на месте. Вот что у нас по количеству вещей на неделю. Значит, сзади места все заняты. И плюс еще полный багажник всего-всего. Всего-всего. Вот так вот это выглядит. Вот примерно столько нужно для вашего комфорта пребывания на природе. Итак, что нам необходимо из этого всего? Я думаю, тапки в этом комплекте самое важное будут. Вот это вот весь туториал того. Сейчас я все расскажу. Что понадобится на, ну, примерно недельку проживания на природе. 2 сапа. Много всяких маленьких и больших рюкзачков, там где куча всяких мелочевки, одежды и тому прочее, типа личных вещей. Так, подушечки. Вот это вот у нас зона, чисто пакеты с едой. Вот это все. Ту-ту-ту-ту-ту. Воды порядка 50 литров. Холодильник с ледом. Бензопила по-любому. Столик, сидуха, водичка минеральная газированная. Пакет для собаки. Здоровая палатка. 2 здоровые сумки со всяким барахлом. Что самое интересное, это ковер. Он нам тоже будет необходим. Маленький экофлоу, он тоже пригодится. Да и в принципе все. Да. И все равно вообще. Собака наслаждается. Сейчас мы ее здесь поставим. И будет песня.
Я когда ты здесь выбивала ковры, я там во дворе помню. Ты выбивал ковры? Конечно, меня мама заставляла выбивать ковры. Поэтому я выбивал их. Куда ж приходилось деваться? Солнце уже садится не так близко, как летом. Оно уже где-то там. Мы только что сплавали, поставили живца на рыбку. А теперь идет приготовление супчика. Оп, печка горит. Дровишек еще можно подкинуть. Процесс идет. Ой-ой-ой-ой-ой. Божечки, какая песня. Божественно. У меня тут красота. А в черной сумке лежат. Ой, не в черной, а в красной, точнее. Погрызла она, значит, соус, который пахнет сыром. И шоколад. Прекрасно. Ты посмотри на это прекрасно. Как замечательно. А як пахне. Стас, special for you. Смотри, такая разливочка на природе. Так вот, хоп. Так вот, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Она с реки охладилась. Так, то, что надо. Обалдеть. С пенкой. О, и собака на запах пива пришла. Вот так вот просто. Запах мяса пришла. А все, надо было раньше.
Обалдеть. Обалдеть. Песня. Сейчас будет такая песня под вышуканные стравы, смотри какие. Паста Ты, с мясом, с сыром. Ладно. Воно горяче. Горячий. Вот так вот. В таком замечательном месте. Ладно. Ну все, здорово. Мы надеемся на то, что она будет нас встречать все так же, как и провожала. Поэтому Посмотрим. это были косули. Красиво так. Да нет. Единственный человек, который решил проехать не по дороге, а прямо лесом. Это Юра. Вот это булочка у меня. Такие сырники на костре. Но мы их еще не пробовали. Мы придем и попробуем. Меня уносит в лес. Откуда эти? Подожди. Глубоко. Здесь глубоко. Ах, такое. Да ну, ёпта, какое-то тишина. Мятой запахло.
Ого, несет. Куда ты меня? Дорогой мой, я... Фу-фу-фу-фу-фу, блядь! Накапало мне под жопу. Тише, тише, тише. Вот это. Меня это накапало мне. Я собиралась быть сухой. Ну, опять перекроет сейчас. Сейчас был сухой. О, запукло. Ага. Хорошо. Меня куда-то уносят. Кто там? Нам надо вон туда. А я надо туда, наверное, оттащить на берег. Капец, где мясо? Юра ждет информацию про грибочки. А я жду плов. Так, ребята, кто знает, что сейчас делает Юра? Опа! И шо? Недостаточно нагрелась, да? Недостаточно. О, у меня тоже такая проблема была. Поэтому я занимаюсь пловом. Sitting on a riverbank, praying in Jesus' name to come and save my